Здравствуйте, с вами Тима Про. Сегодня мы будем проходить метель. Да, я не знаю, как проходить первую главу, даже мне не понравилось, но остальные я прекрасно знаю. Я покажу, как пройти главу Адель. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои проблемы сами, но меня не трогайте. Я уже взрослый человек и могу сама решить, что мне делать. Рано утром я собрала вещи, села в автобус и поехала до подруги. Пока ехала, какой-то урод все пялился на меня и улыбался. Наконец, моя остановка. Я вышла из автобуса и пошла до подруги. В этот день я поняла, что зря не послушала родителей. Думала, что это все шутки, что они просто так переживают. Пока шла до подруги, я услышала, что сзади кто-то идет за мной. Это был тот мужик из автобуса. Я сразу ускорила шаг, но когда снова обернулась... Давайте уже пропустим. Я помню плохо, потому что я последний раз так делал месяца 2 назад. Я не силу 2. Это факт. Тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Чего? Что там случилось? Кстати, можно пойти через трубу под дверь. Садись, давай, ты спалишься. Что за шум здесь был? Простите, я случайно покатилась на горячую Так, погоди-ка. Что так здесь? Видимо, показалось. Ну что, пришло время покончить с этим. Пожалуйста. Думаешь, я это... Подождать, пока он идет. А я просто сразу же. У меня рекорд, кстати, был 1 минута 16 для 1:32. Я сказала, я плохо помню. Надо, чтобы он тебе эту дверь открыл. То есть не закрыл ее сразу же. Открыл. Потому что как я туда пройду? Если бы ты сейчас понял, что она закрыта. Так, погнали. Тише, не бойся. Чего? Откуда этот шум? Это я, это будет раз. Попробуй за дверью. Это электроящик. Кстати, я примагничку не могу. Что за шум Я здесь попробовал был? уже в магазине. Я случайно покатилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Сейчас, вот тут. Здесь кто-то был? Сейчас он уйдет. Ну, вроде все на месте. Все, открыл. Так. Теперь смотрите, ждем. Сейчас вот траванем тут. Быстрее, ты что уже заколебал? Ну что, пришло время покончить с этим. Думаешь, я этого хотел? Ни в чем не виновата. Ясно, а? Ах ты подлец. Ах ты тварь.
Где 16 прошли. Ну, скажите, что я не гений. Ну, давай скажите, что гений. Пройдем как вторую голову. Че, зря сюда заходили так чисто. Давайте скину маньяк какой-нибудь подделаем. Я после прошлого раза как-то снимал. Ему подходит, наверное, подойдет хлебасу. Да ё, да что это? Ну я ничего не видел. Нормально, Эмили. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. И много звездочек. К часу ночи